Всем привет, дорогие друзья! С вами ГНЭ. Я рада вас приветствовать на моем канале, где мы вместе изучаем французский язык. Сегодня у нас с вами разбор интервью. Как вы видите, мы разбираем отрывок интервью знаменитого и прекрасного французского актера Венсана Касселя. Долго выбирала я, какой именно интервью взять, какой отрывок выбрать. В конечном счете остановилась на передаче «Конбини». Когда-то мы уже с этой передачей работали, мы рассматривали фрагмент отрывка интервью Марион Котийяр. И вот сегодня через эту же передачу рассмотрим отрывок из интервью Венсан Кассель. Я выбрала именно этот отрывок, потому что мне было интересно послушать его слова Венсана относительно того, как он видит вообще кино как искусство сегодня, здесь и сейчас. В чем особенность речи Венсана Касселя? Это в том, что он говорит очень быстро. Его, правда, сложно понять. Если у вас еще начальный шаткий уровень французского языка, разобрать вам, что говорит Венсан, будет очень сложно, говорю заранее. Но мы с вами, как и раньше, берем сначала, полностью просматриваем отрывок, потом вместе смотрим его еще раз, каждый раз останавливаясь и проговаривая вслух, разбирая каждую фразу, чтобы в конце еще раз пересмотреть полностью отрывок, чтобы вы его уже поняли и услышали намного лучше. Так что не хватайтесь за сердце, да, Венсан Кассель говорит очень быстро, и так он говорит, в принципе, во всех своих интервью. Поэтому, вот, конечно, у каждого человека свой темп речи в любых языках, поэтому, понимать нужно всех. Но так как Венсан говорят многие французы, поэтому тренироваться на слух, на такой сложной речи тоже полезно. Если что, передача «Конбини», она такая более расслабленная, молодежная, поэтому говорят они там в таком более расслабленном стиле. Но, как я сказала, тема мне показалась интересной. Итак, давайте прослушаем полностью отрывок и потом будем стараться по частям разбирать. Поехали. Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Souvent on me dit ouais mais quand même vous les artistes, mais d'où les artistes? D'où le cinéma c'est de l'art? Le cinéma c'est de l'art une fois sur 2000. On fait du divertissement, ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Gainsbourg, mais lui il l'a utilisé pour la musique, il dit je fais un art mineur pour les mineurs. Alors, pas tous les films, mais aujourd'hui si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Tu penses que ton métier actuellement c'est ça? J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement il y a un moment de grâce. Mais tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, il ne faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. Hein. Ils ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on fait que des comédies, beaucoup de comédies, ou des films d'horreur, ou des trucs d'action, tu vois ce que je veux dire. Heureusement, il y a des films quand même qui sont là, tu vois, quelques-uns, comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, tu vois, etc. Donc voilà, on est des artisans et on fait un artisanat de divertissement qui, dans le meilleur des cas, quand un mec a une vision et a réussi à suffisamment niquer le système pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo et il arrive à faire un film perso, il y a un moment de grâce qui peut peut-être te parler en tant que spectateur. Итак, не знаю, уловили вы или нет, но сам вопрос журналиста был следующий. Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Что для тебя кино? Вот как мы переведем это на русский. И вы уже себе можете выписать это выражение ça sert à quoi, либо à quoi ça sert, и так говорят. À quoi ça sert? Зачем это? К чему это? Вот ça это вот нечто, о чем идет речь. Да? Par exemple, le téléphone. À quoi ça sert? Телефон. Он зачем? В чем толк от телефона, да? Глагол servir – это вообще служить. Чему это служит? À quoi ça sert? À quoi ça sert le cinéma? Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Спросил журналист. В чем смысл кино для тебя? Итак, сейчас слушаем этот вопрос, он его произнес вот так, и ответ Венсана. Поехали. Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Souvent on me dit ouais mais quand même vous les artistes, mais d'où les artistes? D'où le cinéma, c'est de l'art. Ça sert à quoi le cinéma pour toi? В чем смысл кино для тебя? Souvent on me dit, ouais, mais quand même vous les artistes. Часто мне говорят, souvent on me dit, часто мне говорят, ouais, mais quand même, ну да, но все-таки вы артисты, ouais, mais quand même vous les artistes. И дальше Венсан задает риторический вопрос. Mais d'où les artistes? Ну, откуда артисты? Или, как это красиво по-русски перевести, то есть, что это значит артисты? Mais d'où les artistes? D'où le cinéma, c'est de l'art. Ну, с чего это вдруг кино
искусство, да? Mais d'où les artistes, d'où le cinéma, c'est de l'art. Откуда взялось понятие, что кино это искусство? Mais quand même, vous les artistes, mais d'où les artistes? D'où le cinéma, c'est de l'art? Le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. Le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. Кино – это искусство один раз на 2000. Это я вам дословно перевела. В чем смысл этой фразы? Венсан хочет сказать, что среди 2000 фильмов можно найти один, который можно будет назвать искусством. Вот в чем логика, да, его фразы. Le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. Кино – это искусство единожды среди 2000. Да? Это как perle rare, да? Редкая жемчужина. D'où le cinéma, c'est de l'art. Le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. On fait du divertissement, ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Gainsbourg, mais lui, il l'a utilisée pour la musique, il dit « Je fais un art mineur pour les mineurs ». Alors, Тут было тяжело, я вас понимаю. Ну, давайте поэтапно. Он говорит, bon, le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. Это вы уже поняли, да? И дальше. On fait du divertissement. Le divertissement – это развлечение. И Вансан говорит, мы занимаемся развлечением, мы создаем развлечение. On fait du divertissement. И дальше у него такой поток сознания, но давайте еще раз прослушаем. une fois sur 2000. On fait du divertissement, ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Gainsbourg, mais lui, il l'a utilisée pour la musique, il dit « Je fais un art mineur pour les mineurs ». On fait du divertissement. Ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Гейнсбург. Это мне всегда напоминает эту гениальную фразу Гейнсбурга. Если что, это музыкант. Ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Гейнсбург, mais lui, il l'a utilisée pour la musique. Но он ее использовал в плане музыки. Il dit, je fais un art mineur pour les mineurs. И Гейнсбург говорит, je fais un art mineur, я делаю второстепенное искусство pour les mineurs, для малолетних людей. Это я так перевела эту фразу. Вы знаете, тут вообще игра слов. Вообще слово «минор» имеет множество значений, как существительное вы можете его употребить. Un mineur – это несовершеннолетний, un mineur – это шахтер. Также mineur, вы знаете, употребляется в музыке, да, minor. Le problème mineur – это маловажная проблема. И когда он говорит l'art mineur, je fais un art mineur, я делаю как бы такое второстепенное искусство, то есть немаловажное искусство. Ну, надеюсь, вы уловили, да, такое не настоящее искусство, не великое искусство, даже, наверное, мы бы так сказали, для малолетних, pour les mineurs. То есть Вансан хочет сказать, что в кино сейчас не искусство решает, да, то есть решает, скорее всего, деньги. Кино должно собирать сборы, да, деньги зарабатывать. Donc, c'est pourquoi il dit qu'il a beaucoup aimé la phrase de Gainsbourg, qu'il a dit qu'il fait un art mineur pour les mineurs. Ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Gainsbourg, mais lui, il l'a utilisée pour la musique, il dit « Je fais un art mineur pour les mineurs ». Alors, pas tous les films, mais aujourd'hui, si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Alors, pas tous les films, mais aujourd'hui, si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Alors, pas tous les films, итак, не все фильмы, конечно, mais aujourd'hui, но сегодня, si tu veux faire des films qui marchent, если ты хочешь делать фильмы, которые работают, ну, то есть фильмы, которые зарабатывают, des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Нужно, чтобы ты делал такое второстепенное искусство, невысокое искусство для молодежи. Если у вас есть свой интересный эквивалент предложить этому выражению un art mineur pour les mineurs, обязательно напишите об этом в комментариях. Тут чисто с грамматической точки зрения хочу подчеркнуть, да, вы заметили тут субжунктив, напоминаю, il faut que, нужно чтобы, и дальше вы должны поставить глагол в форме субжунктив, в данном случае il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Нужно, чтобы ты делал второстепенное, маловажное такое искусство для молодежи. Alors, pas tous les films, mais aujourd'hui, si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Tu penses que ton métier actuellement c'est ça?
Tu penses que ton métier actuellement c'est ça? Ты думаешь, что твоя профессия на данный момент это вот это, то, о чем ты говоришь? Tu penses que ton métier, напоминаю, le métier это профессия, ты думаешь, что на данный момент, actuellement, ton métier c'est ça? Что вот в этом и заключается твоя профессия? Mais aujourd'hui, si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Tu penses que ton métier actuellement c'est ça? J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement, il y a un moment de grâce. J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement, il y a un moment de grâce. Я надеюсь, что приблизительно, à peu près, это приблизительно, plus ou moins, à peu près, dans à peu près chaque film, что в приблизительно каждом фильме, il y a toujours un moment, есть всегда некий момент, éventuellement, при случае, при возможности, il y a un moment de grâce. Есть некий момент, если дословно перевести, момент милости. Но тут нам нужно подумать с вами о удачном эквиваленте. Вансан имеет в виду, что вот некий бесценный момент, минута славы, да, какая-то, вот какой-то момент озарения, ну, скажем, как катарсис, да, что-то в этом виде, да, что в каждом, он надеется, что в каждом фильме есть сильный момент, какая-то сильная сцена или мысль, да. J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement, il y a un moment de grâce. По идее, ну, приблизительно в каждом фильме есть хотя бы какой-то момент, сильный момент. J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement, il y a un moment de grâce. Mais tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, il ne faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. Hein. Mais tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, но знаешь, когда хочется собрать 1000 входов, если дословно, entrée, on имеет в виду продажи в кинотеатре, например. Mais tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, знаешь, когда хочешь сделать хорошие кассовые сборы, да, хочешь, чтобы больше миллиона людей пришли на твой фильм, il faut pas non plus se leurrer. И не нужно все-таки самообольщаться, не нужно строить иллюзии. Se leurrer – это как бы строить иллюзии, да? Итак, если ты хочешь заработать хорошие деньги на кино, не стоит строить иллюзии. Il faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. То есть, я хочу сказать, что люди не имеют желания размышлять. Les gens n'ont pas envie de réfléchir. Люди не хотят сидеть там и думать и гадать, да, над фильмами. То есть, люди хотят смотреть простое кино. Вот его мысль. Давайте еще раз прослушаем. Tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, il ne faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. Hein. Ils ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. Oui, les gens n'ont pas envie de réfléchir. Ils ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. Люди хотят видеть то, что они хотят видеть. Avoir envie – это иметь желание, да, хотеть. Avoir envie de faire quelque chose. Les gens ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. Да, это понятно. Il ne faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. Hein. Ils ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on fait que des comédies. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on fait que des comédies. Вот почему сегодня делают только комедии. C'est pour ça, aujourd'hui, on fait que des comédies. Que, напоминаю, в значении только лишь. Да? Если, вообще эта фраза ne que, on ne fait que des comédies, но в разговорном языке не выпадает и говорят on fait que des comédies, делают только комедии. Как раз поэтому. Beaucoup de comédies, ou des films d'horreur, ou des trucs d'action, tu vois. Beaucoup de comédies, много комедий, ou des films d'horreur, или фильмы ужасов, ou des trucs d'action, ну или какие-то там экшены, боевики, des trucs, какие-то штуки, фильмы, да, он имеет в виду, ну, какие-то фильмы, экшены, боевики. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on fait que des comédies. Beaucoup de comédies, ou des films d'horreur, ou des trucs d'action, tu vois ce que je veux dire? Tu vois ce que je veux dire? Tu vois ce que je veux dire? Ты понимаешь, о чем я? Tu vois. Если дословно, ты видишь, что я хочу сказать. Но, кстати, во французском, чтобы сказать «ты понимаешь», не обязательно употреблять глагол comprendre. On peut aussi dire voir. Par exemple, ah oui, oui, je vois. Да, да, понимаю. Ah oui, je comprends. Да, понимаю. Да? И вот эта фраза «tu vois ce que je veux dire», «ты
понимаешь, что я хочу сказать, да? Tu vois ce que je veux dire? On fait que des comédies, beaucoup de comédies, ou des films d'horreur, ou des trucs d'action, tu vois ce que je veux dire. Heureusement, il y a des films quand même qui sont là, tu vois, quelques-uns, comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, tu vois, etc. Heureusement qu'il y a des films quand même qui sont là. К счастью, все-таки есть фильмы, которые существуют, qui sont là. Quelques-uns, несколько их, comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, ну, фильмы более глубокие, более умные, да? В данном случае plus sentis можно передать как более удачно выраженные, более глубокие, да? Heureusement, il y a des films quand même qui sont là, quelques-uns comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, etc. Tu vois ce que je veux dire. Heureusement, il y a des films quand même qui sont là, tu vois, quelques-uns, comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, tu vois, etc. Donc voilà, on est des artisans et on fait un artisanat de divertissement. Donc voilà, on est des artisans et on fait un artisanat de divertissement. Ну и вот мы некие творцы, артизан. Слово артизан это вообще ремесленник, но вообще это как бы творец, кто-то что своими руками делает, создает. Это вообще артизан, да. On est des artisans, мы некие творцы, да, et on fait un artisanat de divertissement. И мы создаем, скажем так, развлечения. Donc voilà, on est des artisans et on fait un artisanat de divertissement qui, dans le meilleur des cas, quand un mec a une vision et a réussi à suffisamment niquer le système pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo et il arrive à faire un film perso, ben, y a un moment de grâce qui peut peut-être te parler en tant que spectateur. Такая длинная фраза, давайте ее полностью зачту, потому что нужно полностью понять мысль. Это все одно предложение, и потом будем разбирать. Qui, dans le meilleur des cas, quand un mec a une vision, il a réussi à suffisamment niquer le système pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo et il arrive à faire un film perso. Il y a un moment de grâce qui peut peut-être te parler en tant que spectateur. Итак, значит, Вансан сказал о том, что они некие там творцы, которые создают именно развлечения. Но можно также, dans le meilleur des cas, в лучшей ситуации, при лучших раскладах, quand un mec a une vision, когда некий парень, человек, мужчина, у него есть какое-то свое видение, et a réussi à suffisamment niquer le système, и ему удалось как-то обойти систему, скажем так, по-русски мы говорим обойти систему. Нике это очень грубое слово на самом деле, но в данном контексте оно не вульгарно звучит. Нике это в данном случае подорвать систему, скажем так, да, ему удалось иметь свое видение человек, ему удалось обойти систему pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo, чтобы убедить их, leur faire croire, заставить их поверить qu'il va leur faire un truc rigolo, un truc, да, что он создаст, ну, какой-то смешной продукт, забавную какую-то вещь, забавный фильм, et il arrive à faire un film perso, и при этом ему удается сделать авторский фильм, un film personnel, un film d'auteur, ну, личный фильм, авторский фильм. Il y a un moment de grâce, в этом есть сильный момент, qui peut peut-être te parler en tant que spectateur, который может с тобой заговорить как со зрителем. Это дословно, да? Ну, то есть это некий сильный момент, когда ты можешь почувствовать коннект, да? Этот момент может затронуть и тебя, зрителя. Еще раз давайте прослушаем его речь, наверное, так будет в потоке, еще раз переслушав, понятнее. Et on fait un artisanat de divertissement qui, dans le meilleur des cas, quand un mec a une vision et a réussi à suffisamment niquer le système pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo et il arrive à faire un film perso, ben, y a un moment de grâce qui peut peut-être te parler en tant que spectateur. Вот, то есть Вансан имеет в виду, что да, и чтобы делать кино, кино делают, чтобы зарабатывать деньги, потому что этого хотят и люди, да, но иногда бывают моменты, какие-то ситуации, когда талантливому человеку удается обойти систему, niquer le système, comme il a dit, и сделать фильм, который вроде как кажется развлекательным, но на самом деле il y a un moment de grâce, в нем есть вот сильный момент, который выводит нас на эмоции, да, но такие ситуации происходят нечасто в кинематографе.
Это то, что хотел как раз-таки нам донести Венсан Кассель. Давайте еще раз прослушаем. Я понимаю, что было нелегко, но давайте еще раз прослушаем эти два вопроса, два ответа, а потом разберем с вами лексику. Ça sert à quoi le cinéma pour toi? Souvent, on me dit « Ouais, mais quand même, vous, les artistes. » Mais d'où les artistes? D'où le cinéma, c'est de l'art. Le cinéma, c'est de l'art une fois sur 2000. On fait du divertissement, ça me rappelle toujours cette phrase géniale de Gainsbourg, mais lui, il l'a utilisée pour la musique, il dit « Je fais un art mineur pour les mineurs. » Alors, pas tous les films, mais aujourd'hui, si tu veux faire des films qui marchent, il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Tu penses que ton métier actuellement c'est ça? J'espère que dans à peu près chaque film, il y a toujours un moment, éventuellement, il y a un moment de grâce. Mais tu sais, quand tu veux faire des millions d'entrées, il ne faut pas non plus se leurrer, c'est-à-dire que les gens, ils n'ont pas envie de réfléchir. Hein. Ils ont envie de voir ce qu'ils ont envie de voir. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on fait que des comédies, beaucoup de comédies, ou des films d'horreur, ou des trucs d'action, tu vois ce que je veux dire. Heureusement, il y a des films quand même qui sont là, tu vois, quelques-uns, comme ça, des films plus intelligents, plus sentis, tu vois, etc. Donc voilà, on est des artisans et on fait un artisanat de divertissement qui, dans le meilleur des cas, quand un mec a une vision et a réussi à suffisamment niquer le système pour leur faire croire qu'il va leur faire un truc rigolo et il arrive à faire un film perso, ben, il y a un moment de grâce qui peut peut-être te parler en tant que spectateur. Итак, надеюсь, сейчас, прослушав это еще раз, вам стало немного понятнее. Это сумасшедшая скорость разговора журналиста и Венсана Касселя. Давайте сейчас пройдемся по лексике. Конечно, первое выражение «Ça sert à quoi le cinéma?» À quoi ça sert le cinéma? В чем смысл кино? Зачем существует кино? Вы поняли, как теперь пользоваться этим выражением, если вы им раньше не пользовались. Зачем это? Да? À quoi ça sert? À quoi ça sert ce truc? Зачем это? В чем смысл? Что это за штука? Ce truc sert à travailler avec mon ordinateur. Oui, ça s'appelle une souris. Это служит для тому, чтобы работать с компьютером. Да? Вот. С этим выражением, надеюсь, разобрались. Если его не знали, обязательно запишите, оно очень употребимо. Дальше, le divertissement – это развлечение. Вы тоже можете выписать себе. Le cinéma, c'est tout d'abord le divertissement. Кино – это первым делом развлечение. Ну, в современности так точно. С выражением «je fais un art mineur pour les mineurs» было бы интересно услышать ваш перевод, как бы вы перевели. То есть я делаю посредственное искусство для молодежи, но, наверное, это можно перевести красивее. Тут же игра слов все-таки есть. Еще выражение «un moment de grâce» – сильный момент, какой-то главный, грандиозный момент. Тоже можете подумать, предложить свои варианты, если что. Но надеюсь, что по смыслу вы уловили, что он имел в виду. Un film d'horreur – фильм ужасов. Un film d'action – боевик. И une comédie – комедия, если что. Avoir envie de faire quelque chose, иметь желание что-то сделать. Les gens n'ont pas envie de réfléchir. Люди не хотят сидеть и раздумывать, да? Заниматься рефлексией. Un artisan – это творец, ремесленник. Если кто-то работает вот руками, создает что-то, его называют un artisan. Ну и с грамматической точки зрения ничего супер тяжелого здесь не было. Тут появился subjonctif. Еще раз напомню. Il faut que tu fasses un art mineur pour les mineurs. Нужно, чтобы ты делал вот это вот посредственное искусство. После выражения il faut que дальше мы ставим глагол в форме subjonctif. Надеюсь, я ничего не упустила. И надеюсь, что вам понравился этот отрывок. Вы можете, кстати, написать свои впечатления в комментариях. И также попрошу, если вот мы говорим о Венсан Кассель, Венсане Касселе, да, в русском мы так говорим, он снимался во многих фильмах, и на самом деле во многих очень хороших фильмах, сильных фильмах, не только тех, которые для развлечения. Если можете посоветовать какие-то фильмы, которые вам понравились с его участием, напишите, пожалуйста, в комментариях, потому что мне на самом деле очень нравится этот актер, и я смотрела достаточно фильмов с ним, но я знаю, что его фильмография огромная. Конечно, первое, что приходит в голову, это «La haine», ненависть, это «Sur mes lèvres», «Читай по губам», по-моему, в русском так переведен фильм. Кстати, они на французском языке. Если вам интересно, можете глянуть. Но это вот первое, что мне пришло в голову. Так что, если вам есть что мне порекомендовать, пишите в комментариях. Напомню напоследок, что все спонсоры канала получат доступ к этому тексту и к вынесенной лексике в нашем закрытом сообществе. Всем большое спасибо за внимание, подписывайтесь на мой телеграм-канал и на инстаграм.
и на мой канал в YouTube, если вы вдруг еще не подписаны. Увидимся в следующем видео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne. Au revoir.